Христос воскресе! Ждем, не дождемся вас, родные наши. Заходите. Серебряные голоски. Христос воскрес, поют ангелы. Христос воскрес, поют ангелы. Пасха к нам пришла красная. Пенье птиц нам душу радует. Расцветают цветы яркие. Праздник нашего спасения. На кресте Христос распят был, все грехи наши искупил. Будем мы сегодня поздравлять с праздником, всех вас с праздником. Христос воскрес, поем в храме мы. Христос воскрес, поем в храме мы. Торжество вечной радости во Христе спасенье дарует. Братское целование на душе ликование. Ласковые свечи яркие освещают лица пламени. Вместе все, будем вместе все, вечно Христа будем славить мы. С праздником, всех вас с праздником, с праздником мира и любви. Христос воскресе! Воистину воскресе! С праздником вас всех, с праздником! Слияние земных с небесным осуществилось в эти дни. Воскрес Спаситель наш чудесный, на кресте простив грехи. Сошел он в ад, там долго ждали, когда Спаситель к ним придет. И всех, кто с верой ожидали, с собой он вывел, рай ждет. Блажен, кто этого не видел, но крепко верит, так и есть. Воскрес Спаситель, воскрес Христос нас, Искупитель, воистину Христос воскрес! Воистину воскрес! Драка за обильный телец велик, златоуста слово к нам сердца проникло. Первый и последний, шестой, девятый час, приходите смело, динарий ждет и вас. Пойте, веселитесь, радость велика, Господь наш Искупитель, воскресший на века. Аминь. Как он глазенками крутит и все. Странно себе берет. Девчонки за институцией долгая, широкая, даже как ходит. Да, посмотрите, вон туда можно встать. А, похоже. Камень. Чтобы понятно было. Отвалили. Еще нет. Громко. Не спи. Послушай, поднимайся. Нам камень велено стеречь. Чего кричишь ты? Убирайся. Я только-только лег прилечь. Приказ мы получили строгий. Не спать и камень охранять. Вдруг кто-нибудь попробует из гроба тела то забрать. Послушай, камень так огромен, он весит сотни килограмм. Неужто кто-нибудь способен сдвинуть его в сторону сам? За камень, за тело жизнью отвечаем. Его должны мы охранять. Не зря нам сотник обещает за дело звание поднять.
Что сделал тот мужчина скромный, который в гробу лежит? И камень у двери огромный, и караул всю ночь стоит. Он сыном Бога назывался. Сказал, умру, но оживу. На третий день он обещался воскреснуть в собственном гробу. Но третий день уж начался. Смотри, заря уж занялась. Напрасно, видно, обольщался. И зря так напугалась власть. Ничего себе. А я не видал. Я ангел Божий, я посланник. Принес я вам благую весть. Иисус, Сын Божий, и избранник, из гроба в небеса воскрес. Бегите прочь, всем расскажите, что гроб пустой вам охранять. Иисус, Сын Божий, Искупитель, воскрес, чтоб людям вечность дать. Я Мария Магдалина, жила я во грехе. Но вот явилось свыше спасение ко мне. Иисус Господь явился, встал на моем пути. Сказал, тебе прощаются все твои грехи. Сказал, что мне прощаются все мои грехи. Пошла я за Иисусом, в нем видела любовь. Но на кресте Голгофы он пролил свою кровь. Я вновь осиротела, иду к гробу я. Его святое тело хочу помазать я. Елеем его тело хочу помазать я. Что такое, не пойму. Камень отворенный. Внутрь пещеры я войду. Иисус там погребенный. Нет Иисуса в той пещере. Кто-то вынес тело. Даже с мертвым не проститься. Вот какое дело. Что за слезы? Что за горе? Радуйся, Мария. Иисус воскрес и вскоре встреча состоится. Беги людям... Скажи эту весть благую, гроб открытый покажи, пусть они ликуют. Сбылось все, что говорил ученикам Спаситель. Своей кровью заплатил за нас Искупитель. И на третий день воскрес, как и обещал он. Слава Богу до небес! Слава! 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 Слава, слава Иисусу Христу! Вовеки воскресшему сегодня! Зовемся, на небе мы живем, и если разойдемся, то в небе грянет гром. Мы водим хороводы, на небе свет светил, уже века и годы нас Бог так сотворил. Мы очень любим с неба вам дождик посылать, чтоб было много хлеба, чтоб было что пожать. Играем с солнцем в прятки, порою целый день.
Так вот, для вас загадка. Куда уходит тень? Мы много повидали, но лишь один рассказ. Мурашки побежали. Поведаю сейчас. Тот день в Иерусалиме прибили ко Христу Иисуса, Сына Божия, дав уксус пить ему. Не делал он плохого, он делал лишь добро. А вот народ сурово кричал: «Распни его!» Нам Бог велел собраться, чтоб свет закрыла тьма. Скажу вам честно, братья, такая скорбь была. Да, сестра. Звучит в сердечке фраза: «За всех Христос страдал». Вот точка у рассказа. Такой, друзья, финал. Да нет же, подождите, продолжи рассказ. Не надо, не грустите, ликуйте в этот час. Когда я пробудилась, уж третий день настал. Вдруг что-то приключилось, Христос живой восстал. Воскрес, воскрес, Спаситель, быть хмурыми нельзя. Благую весть несите, а также вы, друзья. Аминь. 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 Перестаньте хмуриться все, улыбайтесь. Детский хор, детский хор поет об Иисусе Христе. Что воскрес Господь, возвещаем мы всем. Праздник Пасхи у нас, праздник вечной весны. Подарил нам в этот день Спаситель ты. Подарил нам в этот день Спаситель ты. Подарил нам в этот день Спаситель ты. Спаситель ты подарил нам этот день, Спаситель ты подарил нам этот день, Спаситель ты. Знаем мы, что ты наш Христос страдал и страданиям нам спасение дал. Праздник Пасхи у нас, праздник вечной весны. Подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил нам этот день Спаситель ты. Тогда споем, передайте слова братьям. Нам сюда. Вот. Я тоже не знаю, мне тут с собой фига. Да, День Победы. День Победы. Слова и дайте. Восстановить память. Вполне. Что, мы сами поем без... Без, да. А капелла? Да. День Победы, Лина мира не вдомек, Лев Иудина колено в рог возлег. День Победы, не народы всей земли, и не ангелы его нам принесли. Это День Победы, Иисус принес. Разгромим врага, воскрес Христос.
небо, чтоб возрос. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воистину воскрес! Свет спасения, долгожданный наконец, даровал нам на Голгофе страшный крест. Все пророки провещали нам о нем, солнце гаснет там не вечером, а днем. Это день победы, Иисус принес, разгромил врага, воскрес Христос и младенец. Да припева, чтоб возрос, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Пост молитвой неустанной столько лет выводили на Христа кровавый свет. Воскресенье, день воскреснет даже прав, Иисус наш милосерд, как и вчера. Это день победы, Иисус принес, разгромив врага, воскрес Христос и младенец. Да припева, чтоб возрос, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Только дал бы Бог раскаяться тот час, никогда его ничем не огорчал. Дух Святой на благовестие подвиг, Пасха вечная о жизни столько миг. Это день победы, Иисус принес, разгромив врага, воскрес Христос и младенец. Да припева, чтоб возрос, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес! Подождите, поздравления примите. А батюшка гостинчик прислал вам. Ух ты! Ого! Красота какая, покажите. Ничего себе! Распределите, солидно чем будет она. Учет. Это вам. Все точки снимайте, солнце воссияло. Спасибо, Христос. Спаси Христос. А я думал, вы агнцы, это как барашки. Тучки. Тучки, облачка. Тучка, тучка, тучка. Вовсе не медведь. Еще у Елены. Спаси Христос. У Елены? Давай, Лена. Можно вас, братья, поздравить с праздником? Можно. Нужно. Нюня. Как надоест, скажете. Мне достаточно писем заготовок. Христос воскрес, Христос воскрес, в храме звучат слова отрады. Настал момент, Иисус на крест взошел, врачуя греха раны. За всех людей на всей земле, кто всей душой в него поверил, он был распятый, как злодей, но свят и чист, повержен демон. Он в ад сошел и отпустил всех, кто с надеждой ожидали, на небо вывел и простил. Навеки ждет их жизнь благая, и мы в молитве ко Христу всегда с надеждой ожидаем. За нас Он умер и воскрес, быть вместе со Христом желаем. И мы в молитве ко Христу всегда с надеждой прибегаем. За нас Он умер и воскрес, быть вместе со Христом желаем. Господь души нашей магнит, Он тянет и к себе манит.
Питер один. Другой спас. Ночь уже, и голова плохо работает. Христос воскрес, воскрес, и спас меня в любви ценой своей крови, крови. Христос воскрес, воскрес, ангелы с небес славят его крест, о крест. Я верю точно, что Христос воскрес, я верю в то, что Он на свете есть, я верю в то, что Он меня спасет и в рай свой приведет, меня к себе возьмет, я верю. Христос воскрес, воскрес, я верю, что Он есть, Ему пою я здесь, Ему. Время придет, придет, Он нас к себе возьмет, в рай вечный приведет любовь. Я верю точно, что Христос воскрес. Я верю в то, что Он на свете есть. Я верю в то, что Он меня спасет и в рай свой приведет, меня к себе возьмет. Я верю. Христос воскрес, воскрес, Он простил мой грех, хвала Ему вовек, вовек. Христос воскрес, воскрес, зов Его с небес нас приведет к Нему, к Нему. Я верю точно, что Христос воскрес. Я верю в то, что Он на свете есть. Я верю в то, что Он меня спасет, в рай вечный приведет, меня к себе возьмет. Я верю. Последнее можем спеть еще? Пусть от счастья сияют глаза, и тепло любви дарят сердца. В этот светлый и радостный день наш Спаситель воскрес, это радость небес, воссиял нам спасение крест. Наш Спаситель воскрес, это радость небес, воссиял нам спасение крест. Златоуста читаем слова: «О, приди, брат, тропе заживал, и неважно, в какой пришел час, Пасха жизни явилась для нас, и неважно, в какой пришел час, Пасха жизни явилась для нас». Веселит сердце Пасхи канон, колокольный разносится звон, со свечою в руках, целованием в устах, Иисус воскрес в наших сердцах. Со свечою в руках, целованием в устах, Иисус воскрес в наших сердцах. Христос воскресе! Христос воскресе! Спасибо. Помолимся, братья, давайте. Ангел, воспиявши благодать, нечистая дева, радуйся, и Евангелику радуйся, твой Сын воскресит в мире над гроба, и мертвые воздвигнувые люди веселитесь, светися, светися, новый Иерусалим, и слава Богу Господня на тебе воссия. Ликуй ныне и веселися в Сионе, ты же чистая красуйся, Богородице, о восстании Рождества Твоего. Спаси Христос всем. Спаси Христос. Христос воскрес. Воистину воскрес. Воскрес.
вьюшь.